Камчибек Ташиев поделился тем, как продвигается переговорный процесс с Таджикистаном. Президентом Федерации дзюдо Таджикистана избран старший внук Эмомали Рахмона. Токаев назвал исторической свою победу на выборах. Турция нанесла удары по курдским районам Сирии и Ирака после теракта. Глава ГКНБ Кыргызстана в прямом эфире в социальных сетях рассказал, как продвигается переговорный процесс с Таджикистаном по вопросу демаркации и делимитации спорных участков государственной границы. Как сообщает 24.кг, он частично раскрыл итоги визита в Таджикистан и отметил, что сейчас вопрос хорошо обсуждается. Мы предпринимаем попытки для разрешения вопроса. Если раньше мы не могли этого делать и каждый стоял на своем, отказываясь уступать, то сейчас мы начали находить общий язык, готовы идти на уступки. Мы предлагаем: давайте вы эту землю возьмете, а мы эту, сообщил Ташиев. Он добавил, что в ближайшее время большая делегация из Таджикистана поедет в Бишкек. Теперь приступим к согласованию, потом подпишем соглашение, потом в Жогорку-Кенеш будем обсуждать. Депутаты ратифицируют документ, президенты подпишут. Проблема обеих стран будет решена, заключил глава ГКНБ Кыргызстана. По данным ГКНБ Республики Таджикистан, 14 ноября действительно в Душанбе прошло очередное заседание правительственных делегаций Таджикистана и Кыргызстана по делимитации демаркации таджикско-кыргызской государственной границы под председательством глав ГКНБ двух стран Саймумина Ятимова и Камчибека Ташиева. По итогам заседания был подписан соответствующий протокол, подробности тогда не сообщались. Новым президентом Федерации дзюдо Таджикистана избран молодой предприниматель Исмаил Махмадзоир, старший внук президента Таджикистана Эмомали Рахмона. 19 ноября в Душанбе состоялось отчетно-выборное собрание Федерации дзюдо Таджикистана. Одним из вопросов повестки дня было избрание нового руководства этой спортивной организации, сообщил источник Федерации. Участники собрания выбрали кандидатуру Исмаила Махмадзоира как наиболее подходящей личности для руководства Федерации. В последние годы Исмаил Махмадзоир спонсирует спортивный клуб Ходжи Шариф. Клуб был открыт в сентябре 2019 года. Целью создания клуба является подготовка профессиональных спортсменов, которые могут достойно представлять Таджикистан на международной арене. Одним из лучших спортсменов этого клуба Сомон Махмадбеков стал чемпионом мира по дзюдо среди молодежи. Президентская кампания Касым-Жомарт Токаев, одержавшего победу по данным экзит-полов, войдет в историю Казахстана. Такое мнение высказал сам Токаев, выступая перед членами своего штаба. После объявления итогов экзит-пол Токаева выступил перед членами штаба и назвал завершившуюся выборную кампанию исторической. Эта кампания, несомненно, останется в нашей истории. Объявлены результаты экзит-пол. Конечно, мы ждем официальные итоги выборов. Тем не менее, уже можно сказать, что народ выразил убедительное доверие мне как президенту и всем вам. Доверие народа – это самая главная ценность. Я думаю, что мы должны оправдать это доверие народа. Поэтому с сегодняшнего дня, 21 ноября, мы все должны приступить к работе, заявил он. По мнению Токаева, выборы прошли в соответствии с законом, всем кандидатам в президенты были представлены равные возможности. Действующий президент убежден, что президентские выборы открывают новую политическую эпоху и в дальнейшем все основные институты власти будут реформированы. Он заверил, что в Казахстане начнут последовательно осуществлять конституционную реформу, которая приведет к новой форме политического устройства страны. По данным экзит-полов, за Токаева проголосовали более 82%, а на втором месте оказалась графа «против всех». В первой половине следующего года в Казахстане пройдут парламентские выборы. Анкара нанесла удары по занятым курдами районам на севере Ирака и Сирии, так как эти территории использовались террористами в качестве базы для нападения на Турцию, сообщается на сайте Минобороны страны. Ведомство указало, что эти действия были предприняты в рамках операции «Коготь-меч». Их целью была нейтрализация Рабочей партии Курдистана, Союза общин Курдистана, отрядов народной самообороны курдов. В твиттер турецкого Минобороны ранее было опубликовано сообщение, где говорилось, что пришло время расчета, и негодяи будут привлечены к ответственности за вероломные нападения.
Сообщение сопровождает фотография, на которой изображен взлет истребителя. Позднее ведомство разместило еще один твит. Гнезда террористов уничтожаются точными попаданиями, говорилось в нем. Турция обвинила РПК, которую Анкара считает террористической организацией, в совершении теракта в Стамбуле. 13 ноября на одной из популярных пешеходных улиц города Истикляль произошел взрыв, в результате которого погибли 6 человек, еще как минимум 81 пострадал.